хорошо, что есть Бог. С Ним говорю я без слов. Как хорошо, что Ему все рассказать я могу. Все сокровенное Ты знаешь, мой любящий Бог. Ты понимаешь без слов. Ты понимаешь без слов. Цель моя к небу летит. Помощи просит мой дух. Знаю, что Он защитит, хоть не прошу Его вслух.